Здравствуйте, я. Здравствуйте! Наши гости, тренеры, координаторы, руководители, представители 13 стран. И Дмитрий Евченкин, генерального председатель Майкла Слава Алексей Николаевич, вам Чудово, що цей uh, захід, цей форум організований всесвітньою новою корпорацією «Інкл», uh, яка в uh, новітній розробці якої uh, без малого uh, прискорена розвиток цивілізації. Весь uh, світ поважає корпорацію Інкл також за її освітній Історичним є те, що в цій залі зібрались 300 найкращих, найвідоміших освітян України з і, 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 і дружніх наших країн. Крім того, частину фахівців технологій в Україні. Я думаю, що все це робить, є запорукою того, что этот форум буде успішним. Бажаю, бажаю всех всім. Большое спасибо это вы и большое спасибо вам. Потому что без вас это не было. Кстати, это помещение, но именно этот зал еще известен день, если вы Приветствуем весь Приветствую везде Украины в самом красивом городе. благодаря тому, что я стоял на плечах титанов. Ее сказал великий Ньютон. И этот зал, этот зал, это люди, которые являются этими титанами. И не стоит на ваших плечах ваши ученики могут заглянуть дальше. Вот Ферма представители представитель которой я имею честь быть, как раз объединяет, объединяет искателей, объединяет тех, кто ищет возможность посмотреть чуть дальше и заглянуть соответственно, глобальная конференция ТЭР с 1984 года объединяет искателей, она объединяет идеи в поширения, а идеи в идеи достойные распространения. И в Калифорнии, в Оксфорде, а с следующего года в Ванкувере эта конференция собирает Нобелевских лауреатов, педагогов, ученых, предпринимателей, которые ищут новые пути будущего мира. И также в независимом формате в Беларуси и в многих других странах по всему миру. На сегодняшний день каждый месяц, каждый месяц проходит более 120 независимых событий, собирающих уникальных людей. Людей с сознаниями, людей с эмоциями, людей с драйвом, людей с глубоким пониманием. Я думаю, что вам знакомы такие украинские спикеры конференции «Датекс Киев», которые я имею честь представлять. Трое Троицкий, Евгений Путника, Роман Морозов. Я думаю, вам много покажет лицо великолепного издателя Ивана Молковича, который меняется от величества переживающего эмоционально триумфующего. Я думаю, что многие из вас знают, любят и уважают таких людей, как Оля Бормолец или Наталья Шульга, или, например, молодой ученый, выпускник Дмитрий Тюба, экономист Павел Шеремета и предприниматель Валерий Пекарев. И мы подумали, на этом прекрасном событии, возможно, формат TEP, коротких выступлений, которые показывают, демонстрируют самые глубинные моменты, самые глубинные профессиональные переживания, почему вы не примените его здесь? Поэтому первая часть наших встреч как раз идет в этой формате. И сейчас я прошу наш зал поприветствовать человека, который сначала большую часть своей жизни а, посвятил той коммуникационной информационной сети, которая соединяет нас с, самым дальним, с самыми дальними посланцами человеческой цели, нашей цели.